Стихотворение Юлии Вихаревой. Дневник девочки-блокадницы. Снег выпал рано и не растаял, налип на крыши и провода. Сегодня мама пришла пустая, на ужин снова опять вода. Уже промерзли насквозь окошки, мир погрузился в седую мглу. Полдня я в доме искала крошки, везде искала и на полу. Пустынный город, темнеет небо, и двор походит на мрачный склеп. Вчера мы съели кусочек хлеба, и это был наш последний хлеб. Опять бомбили. Мы с мамой ночью тряслись в подвале плечом к плечу. Сказала мама: «Не бойся, доча», а я в ответ ей: «Я есть хочу». И вдруг, прильнув к ней и глядя близко, в ее ввалившиеся глаза шепнула: «Вот бы сейчас пюре с сосиской. Жаль, о таком и мечтать нельзя». И что-то в этих глазах погасло. Остыли руки, застыла плоть. Но я заснула. Мне снилось масло и хлеба теплый большой ломоть. К утру был холод, свирепый самый. Вода промерзла в ковше до дна. Сегодня ночью не стало мамы. Мне только 8, и я одна.